Приветствую, друзья! Сегодня поговорим о необычных токарных патронах. Но прежде чем начнем, хочу напомнить один интересный факт. С момента появления классической конструкции механизма токарного трехкулачкового патрона в начале 19 века, она претерпела мало глобальных изменений. Патрон оказался настолько удачным, что все попытки как-то поменять его особо не увенчались успехом. Поэтому самоцентрирующиеся или с независимыми кулачками патроны 2, 3, 4 или 6-кулачковые активно используются до сих пор. Поводковые и цанговые имеют специфическое применение, поэтому мы не будем их затрагивать, а поговорим о тех удачных и не совсем удачных попытках создания своей уникальной конструкции в своем гараже или мастерской. Очень часто на YouTube можно встретить вот такую конструкцию патрона, которая состоит из трубы с перпендикулярно прикрученными 3 или 4 болтами, которые выполняют роль кулачков. Патрон позиционируется как отличная альтернатива, если прям срочно надо обработать круглую заготовку. И знаете, я бы не рассматривал эту самоделку, если бы не было столько копий данного чуда. При том, что все собирают миллионы, а в некоторых случаях десятки миллионов просмотров, что внушает доверие многим и вдохновляет их на повторение данной самоделки. Лучше не стоит, если вам дорого свое здоровье. Итак, первое, что я хочу сказать, в этом патроне никогда не удастся отцентрировать заготовку. И тут масса причин. Во-первых, нет точки отчета, то есть относительно чего центрировать. Во-вторых, 3 маленькие точки опоры контакта с заготовкой, которые являются концами болтов, никак не смогут удержать заготовку в патроне, особенно когда вы приложите усилия при обработке. Теперь, учитывая тот факт, что заготовка болтается и у болтов нет контрагаек как минимум, скажите, что удержит их от раскручивания. Но все же хорошо, что не все самодельные патроны так бездумно сделаны. Есть варианты, которые заслуживают внимания. Вот, например, очень интересная конструкция патрона, которая является самоцентрирующейся и состоит из своеобразной планшайбы и многорычажного механизма зажима с 3 кулачками круглого сечения. В свою очередь, планшайба выполняет роль солнечной шестерни и входит в состав конструкции по типу планетарной передачи. При вращении одного из сателлитов происходит смыкание и соответственно размыкание кулачков. В данном случае автор использует только один сателлит, а система фиксации заготовки происходит путем фиксации болта, удерживающей данный сателлит. Это, конечно же, спорный момент, я бы для надежности добавил еще 2. Это бы увеличило время, потраченное на фиксации, но повысило бы безопасность. В общем, как оригинальная идея, патрон интересен, да и создан он не для больших усилий на заготовку. А вот идея токарного трехкулачкового патрона с независимыми кулачками для тех, кто не боится получить выпирающим болтом по руке или поймать его головой при вылете из корпуса патрона, в котором он держится на пару витков резьбы. Зато рычажные кулачки более эффективно держат заготовку, чем просто круглые концы болтов. противовес последней самоделки, хочу показать вот этот патрон, который хоть и собран из невзрачного на вид металла, имеет вполне логичную конструкцию, повторяющую с некоторыми отличиями конструкцию привычного четырехкулачкового независимого патрона, и вполне внушает доверие.
Я заметил, что многие стараются повторить классическую конструкцию патрона. У кого-то получается лучше из-за наличия необходимых станков и инструмента, у кого-то хуже. Но все равно остается вопрос целесообразности. Неужели покупка заводского патрона выходит дороже, чем потраченное время и деньги на хороший материал для самоделки? Очень необычным является самодельный магнитный патрон, которого многие пытаются сделать в домашних условиях, используя постоянные магниты. Для меня это спорный вариант, и я не понимаю вообще его целесообразность. Но вопреки всему, хочу сказать, что есть люди, которые способны еще создавать довольно необычные и интересные конструкции с богатым функционалом.